Расскажите, как оцените качество нашей работы? Рады, довольны ли? Мы с вами с самого начала, с начала покупки автомобиля приезжали подбирать его тоже к нам. Расскажите, ощущения свои? Ну, ощущение на самом деле супер осталось, потому что я его отдал 16, по-моему, декабря, сегодня 29. Вообще быстро сделали. До Нового года, самое главное, успели, теперь можно и праздники отмечать нормально. Ну, работает движок, отлично. Все, спасибо вам, с наступающим. Приезжайте. Обязательно.